Полезные фишки в Blender, часть 5. При экструдировании фейсов на краях устали после этого править топологию. Чтобы такого не было при экструдировании, нажимаем Alt-E, Extrude Manifold. Добавляете бевелы, а на углах замечаете такой артефакт. Чтобы его исправить, меняем Milter Outer с Sharp на Arc. Для быстрого выделения какого-либо промежутка между полигонами выделяем первый полигон, затем с зажатым Ctrl выделяем второй. Также можно выделять промежуточные области. Для этого нажимаем Ctrl-Shift.